Всем привет, ребятки! Всем доброе утро! У нас метель метет. Пришла к нам зимушка-зима. Настоящая. Со снегом, с морозом. Мороз -2. Ветерок. И заметает снегом. Вот это да! Вот это зима! Красота! Красота! 11 января, воскресенье. Дороги уже расчищают трактором. Капусточка уже готова, уже заквасилась. Я ее переложила в бутылек и сейчас ставлю в холодильник. На ужин у нас сегодня будет опять картошечка с селедочкой. Так захотелось селедки, прям шикарная селедка. Обалденно. Это там, где продают живую рыбу с бочки. Там же и селедку продают. Здесь вес полкило. Жирная, малосольная, очень вкусная селедочка. Картошку уже поставили. Будет сегодня кусочками с салом и с луком жареным. И замариновали лук селедочки. Порезала селедочку. Всем привет, ребятки! Всем доброе утро! У меня закончился крем. Жалко, классный крем. Он мне очень подходил. Вот такой вот Эвелин. День-ночь. Я его даже сфотографировала. Можно покупать такой. Понравился. Разморозился у меня кусочек свининки. Хочу на обед приготовить супик с фрикадельками. Вот, не до конца, правда, он еще разморозился, но все равно я его сейчас в измельчитель вкину, перемелю, потому что через полчаса нам должны выключить свет. А у нас, ребята, сегодня такой мороз, -10 на улице. Но солнышко, ветра нет, птички щебечут, так вообще красота. И мороз не ощущается, потому что нет влаги и нет ветра. И оно так хорошо. А ночью, говорят, -17 сегодня было. Игорь пошел на стоянку завести машину, чтобы аккумуляторы не сели при таком морозе. Но позвонил, нормально. Завелась машина, аккумуляторы нормально. Сейчас отгребает снег от машины. Машину чистит. Придет, будет горяченький супчик с фрикадельками. Сварю. Покушает горячего. Потому что с утра как ушел и до сих пор. А уже у нас ближе к обеду. Давно не помню такой зимы. В Запорожье это редкость. Со снегом, с такими морозами.
Добавила соль и перец, больше ничего не добавляю. Сейчас перемешаю и буду катать шарики. Такие фрикадельки, они сильно мелкие. Суп с фрикадельками у меня будет с рисом. Замочила рис в холодной воде, чтобы вышел лишний крахмал. Когда вода закипит, я вкину фрикадельки, потом картошку, рис и обжаренный лук и морковку на подсолнечном масле. Посолила и отправила картошку. Затем рис. И даю 15 минут повариться. Сначала обжарю лук. И теперь можно добавить морковку. Лавровый лист. Зелень и перец. Все, супчик уже готов. Вот такая вкуснятинка. Игорь позвонил, уже идет домой, зайдет в АТБ, купит хлеба. И будем обедать. Горяченький супчик с фрикадельками. Супер. Вкуснятина. Зашел Игорь в АТБ, купил батон социальный. Вообще сейчас очень редко завозят социальный хлеб. Это повезло. Остался батон 9,50. Вот как подорожал социальный хлеб. И то он редко очень бывает. Садимся обедать. Всем, кто обедает, всем приятного аппетита. На ужин жарю курочку. И сделала уже намазку курицы, чеснок, перец и уксус. И квашеная капуста с луком и ароматным подсолнечным маслом.